Всем привет! Столкнулся я с такой проблемой, а у меня появился какой-то звук в колесе, какой-то сверчок, скрежет непонятный в барабане в заднем. А машина у меня Deo Matiz. В общем, пошел я ковыряться. Столкнулся с такой проблемой, появился в колесе у меня новый звук. Ну, решил я разобрать. Это машина Matiz. Как снять барабан, одеть, я покажу при сборке. Ну, сборка-разборка, она в принципе одинаковая. В общем, появился у меня такой звук. Снял я барабан, посмотрел. Болтается колодка. И здесь вылетела пружинка. От чего подходят пружинки? Сейчас покажу. Подходят от Ланоса. Вот такой комплект. Может быть, кому-то нужен будет номер для заказа. В общем, их две. Одна здесь и другая здесь. Вот одна вылетела, и колодка не держится. Вдруг кто-то не знает, как вставляется. Сзади есть два отверстия. Вот так вставлять. Сейчас нащупаю. Вот она вылезла. Затем одевается пружинка и придавливается вот этой шайбочкой. С первого раза, конечно, может и не получиться. Тут нужен специальный инструмент, но я постараюсь. Хотя... Опа, и провернуть. Нет, не получается. Сейчас надо какими-то плоскогубцами, чем-то таким. Я и пальцами провернул. В принципе, тоже нормально. Вот. Отлично придавленная держится колодка. Хотя странно, мне не нравится, что как-то слишком легко. Надо попробовать старую пружинку. Слишком как-то мягко. Или так должно быть? Непонятно. Должно быть тугенько. Ладно, попробуем собирать. Нужно нацепить барабан. А ну-ка, как он сидит. Как-то непонятно, трет, не трет. Не, мне кажется, трет. Так, а жигулевские пружинки немножечко короче, что ли. Сейчас попробуем. Чем отличается ланосячая от жигулевской? Жигулевская короче. Пробуем. Ага, она в отверстие не продевается. Значит, все-таки... не, продевается. С трудом просто. Так. Вылазит, не вылазит. Как бы держится хорошо. Надо попробовать держать теперь шайбочкой. Так, а какой стороной шайба? Нет, тут что-то прижим слабоватый. Мне так кажется. Нет, что-то жигулевская не держит, короче. Лучше ланосячую взять. Все-таки. А если попробовать на жигулевский шток, ланосячую пружину,
и ланосячую крышечку. Может, так будет потуже, а то мне не нравится, слишком мягко. Опа! О, вот это тугенько прям. Вот это прям хорошо туго. О, не болтается. И снова пробуем одевать барабан. Все равно. Сейчас надо понять, подтирает или нет. Надо подшипник. Надо подшипник. Нужно одеть подшипничек. О, хорошо, не трет ничего. Затем гаечку, вернее шайбочку и гаечку. Затягивать сильно не нужно, говорят, от руки, потому что если перетянуть, будет плохо крутиться. Не, он будет подтирать, плохо крутиться, да? Значит, надо трет. Значит, буду подкладывать шайбу. Так, если подтирает, это никуда не годится, можно взять, подложить шайбочки. Ну, это как всегда, без напильника ничего не получится. Это классика. Вот оно должно быть вот так. Это прям хорошо, туго, то, что надо. Попытка номер 150. Барабан. Вот теперь вроде никакого скрипа нет. Подшипник. Шайба и гайка. Отлично. Без звука, без ничего. Можно чуть-чуть подкрутить. Сильно затягивать гайку не нужно. Буквально слегка. Ага, не тот ключ. Да. А может тут возьмусь. Тут буквально чуть-чуть. Вот колесо должно крутиться легко. Не туго. Усилие небольшое.
Вот так зашплинтовал. Ни туда, ни сюда. Нормально. Теперь его надо немножечко завернуть. Вот. По-моему, он был... Нет. По-моему, он был в эту сторону. На себя завернутый. Все, никуда оно не денется. Затем одеть крышку. Тоже. Теперь осталось одеть колесо. Ну вот, как видно, колесо отлично крутится. Без лишних звуков. Прекрасно. Ну, в принципе, и все. Итак, народ, в общем, в итоге, что у меня получилось? Получилось то, что шпильки подходят от Жигулей. Пружинку я поставил оригинальную. Она лучше всего подходит. Но больше всего туда просится ланосячая пружинка. Такой вот прикол. В общем, нужны и от того запчасти. Оригинала от Матиза я не нашел. Вот. У нас, в общем, что продавалось, то продавалось. Слепил колхоз, еще пришлось подложить шайбочку, потому что как-то не очень-то тугенько держалась. По поводу ступичной гайки, ее сильно затягивать не стоит. Ее затягивать лучше от руки, без всяких ключей. Потому что если ее перетянуть, будет тереть колесо, будет плохо крутиться. Да? Не дотянуть, будет болтаться, подшипник придет в негодность, получается. В общем, надо, с умом, от руки. Вот чувствуешь, туго пошло, все, дальше не крутить ступичную гайку. В общем, этого достаточно. Машину испытал, покатался, все нормально, порядок, как бы вопросов нет. Бывают разные звуки. Вот в прошлый раз у меня скрежет был, у меня там вообще оторвало тормозные колодки, в общем, пришлось менять все. Так что пружинки это ерунда, но если появится звук, лучше разобрать, посмотреть, лучше так не кататься, потому что можно оторвать вторую пружинку и все, просто вот так вот провернет эти колодки в барабане, колесо заклинит и может быть ДТП, что угодно. Короче, если какой-то звук в машине, нужно лезть, нужно смотреть. Примерно так. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.